Здравствуйте, мои дорогие друзья, мои подписчики. Давно я для вас не делал ролик, не мог найти просто холодильник замечательный. 610 модель, меня просто спрашивают многие, какой бы ты холодильник себе купил. Вот я хотел его снять, вот эту модель бы я купил себе, 610 модель. Я вам сейчас покажу, вкратце расскажу ее плюсы, преимущества и все остальное. Конечно, пока еще доехал, видите, аж щетина появилась, пока приехал. В общем, 1,90 м у него идет высота. Ширина у него идет от края до края 91 сантиметр. Глубина у него 75 сантиметров. Смотрите, какой красавец. У него также LED-подсветка. Также у него антибактериальный блок. Поглощает запахи, убивает микробы. Разные у него зоны свежести. Влажная зона свежести, сухая зона свежести. Это все у нас опять же регулируется на дверце. Правда, здесь температура не выставлена, я его только включил. Соответственно, он должен набрать температуру, вы его будете выставлять. И самое, что здесь интересно, видите, у него 3 зоны. Значит, холодильное отделение зона, морозильное отделение. И что интересно, у него морозилочка, видите, с подсветкой. Ящики у него эти все вынимаются. Вот в этой правой части можете регулировать температуру от плюс 5 до минус 18. По большому счету, вы можете здесь хранить хамон. Люди, которые хранят икру, они знают, к примеру, что -1 надо поставить или -3 поставить для определенной породы рыбы, вернее, икры. Все, смотрите, сделано на роликах, на колесиках. Смотрите, какие ролики, везде стоят колесики. Смотрите, как он сделан в ящике. Поэтому преимущество, это у вас останется морозильным отделением, а это вы можете именно сделать большую зону нулевки. Хранить можно все, что угодно. Хозяйки хорошие, они все это могут расфасовать по пакетам, по контейнерам, все разместить в ящиках, можно без ящиков это сделать. Но зона будет огромная, нулевка. Соответственно, нержавейка, вот этим он меня привлекает, поэтому мне кажется он крутой. До новых встреч, подписывайтесь, ставьте лайки, пока-пока.